У компаний, системно работающих с идеями сотрудников, как правило, две беды. Нет идей и много идей. И не совсем понятно, как их внедрять. Сейчас в правом верхнем углу экрана появится ссылка на видео про то, как увеличить количество идей от сотрудников. Посмотрите его обязательно. Если по первой ситуации я уже дал некоторые рекомендации, то вторая требует разъяснения. Тем более поступил такой вопрос от подписчиков канала. Почему идеи по улучшению внедряются слишком медленно? Как обеспечить быструю реализацию идей сотрудников? Вы спросили, я отвечаю. Обо всем поговорим. Так что посмотрите это видео до самого конца. Всем Лина! Спасибо, что смотрите канал LitiPro. Я знаю, что некоторые из вас смотрят мое видео без подписки на канал. Прошу вас нажать на кнопку «Подписаться», чтобы поддержать развитие канала. Если вам интересно то, о чем я рассказываю, поставьте лайк этому видео и сделайте его репост. Ваша поддержка мотивирует создавать новые видео. В некоторых компаниях количество идей достигает 1-2 предложения на сотрудника в год. И это не самый выдающийся результат. Лучшие компании демонстрируют 3-4 предложения на сотрудника в год. Увеличение количества инициатив требует выстраивания процессов не только их получения, но и внедрения. К сожалению, не всегда этот процесс осознан. Большинство регламентов в этой области ограничиваются лишь приемом и рассмотрением идей. Между тем, реализация инициатив следует рассматривать как любой иной процесс, который требует стандартизации. Исходя из этого, совет номер 1. Стандартизируйте процесс внедрения инициатив сотрудников. Стандартизация процесса внедрения идей может описать 3 способа, и о них я расскажу. Они все достаточно просты для понимания. Первое. Реализация инициативы автором идеи самостоятельно. Я считаю, что это наиболее желательный метод. И в моей практике не менее 50% полезных предложений по улучшению внедряется авторами самостоятельно. С таким методом нужно работать аккуратно, поскольку часто избыточная и резкая ориентация на самостоятельное внедрение приводит к ситуации, которая описывается всем известными словами. Любая инициатива наказуема исполнением. Нужно создавать условия, чтобы у сотрудников была возможность внедрить свою идею. И тогда все больше авторов инициатив будут стремиться к их самостоятельной реализации. Если в вашей компании тем или иным образом стимулируется подача идеи, разработайте дополнительные стимулы для тех, кто не только подает, но и внедряет свои инновации. Подпишитесь на канал LitiPro. Поддержите один из немногочисленных каналов YouTube про бережливое производство, вовлечение сотрудников в процессы совершенствования, лидерство, управление изменениями, управление проектами и многим другим интересным темам. Ваша поддержка мне очень нужна. Второй способ внедрения инноваций – это внедрение в рамках обычной деятельности. Например, сотрудник предложил изменить оснастку для станка, которая бы повышала скорость выпуска деталей. Изготовление оснастки – это регулярный процесс, который уже отлажен на производстве. Ведь оснастку делают постоянно. Таким образом, внедрение идеи сотрудника происходит в рамках отлаженных процессов. При стандартизации необходимо учесть такой сценарий и обеспечить эффективный переход из одного процесса в другой. Изложенный способ наиболее экономный с точки зрения затрат, энергии и усилий. Третий способ реализации инициатив сотрудников связан с запуском проектов по улучшению. Это необходимо, когда идею не получается реализовать двумя предыдущими способами. Для эффективного внедрения инноваций методами проектного управления желательно, чтобы этот процесс тоже был стандартизирован. В тех компаниях, с которыми я работаю, такая система реализации проектов совершенствования обязательно разворачивается, обеспечивая как реализацию стратегических задач операционного совершенствования, так и решение локальных задач, например, связанных с реализацией отдельных инициатив или группы инициатив, связанных общей целью. Процесс управления проектами совершенствования включает в себя такие блоки, как планирование портфеля проектов по всем направлениям с учетом наличия необходимых ресурсов, прежде всего команд совершенствования, планирование отдельного проекта, организацию исполнения плана проекта, завершение проекта, контроль и поддержку хода реализации отдельных проектов. Через систему управления проектами по совершенствованию внедряется заметное количество идей в тех компаниях, с кем я работаю. Еще раз повторю, совет номер 1. Стандартизируйте процесс внедрения инициатив сотрудников. Поставьте лайк и сделайте репост этого видео.
Это самый лучший стимул снимать новое. Без вашей поддержки мне не справиться. Теперь видео выходит с субтитрами не только на русском языке, но и более чем на десятки других языков. Сделайте репост своим друзьям в Украине, Казахстане, Азербайджане, Латвии, Киргизии и других странах. Спасибо. Совет номер 2. Посмотрите на процесс реализации инициатив как на поток создания ценности. Примените методы анализа и устранения потерь в потоке внедрения инноваций. Что же это значит? Сейчас все объясню. Если процесс внедрения инициатив стандартизирован и при этом не достигает заданных показателей эффективности и результативности, мы можем применить все методы, которые применяются при отстройке потока создания ценности. Поток внедрения инициатив можно проанализировать с использованием инструментов: картирование потока создания ценности, диаграмма Ишикава, 5 почему, диаграмма Парето, статистические методы анализа, построение дерева текущей реальности, анализ диаграмм конфликтов, грозовая туча. Можно использовать все иные методы анализа, которые мы применяем в отношении производственных процессов. Для устранения потерь в потоке внедрения инноваций можно использовать инструменты бережливого производства, 5S и визуальное управление, обучение на производстве, доски Kanban, встроенное качество и другие. Один из принципов DAO Toyota: правильный процесс дает правильный результат. Не нравится результат? Посмотрите на процесс. Поэтому совет номер 2. Взгляните на процесс внедрения идей сотрудников как на поток создания ценности. Примените к нему все известные методы создания непрерывного потока. Используйте циклы PDCA и SDCA в развитии вашего потока. Я уверен, что 2 озвученных совета достаточны для того, чтобы вывести работу с предложением сотрудников на новый уровень. Подпишитесь на канал, поставьте лайк и сделайте репост этого видео. А на сегодня это все. Всем лина, увидимся!